Волонтеры не могут собрать ту сумму денег, которую может армия. Поэтому мы можем помочь там, где что-то срочное. Например, срочно нужны там а, коллиматорные прицелы или срочно нужны там приборы ночного видения. Это, да, это дорого, но это можно сделать быстро, не, не ожидая, пока привезет это государство. Честно говоря, я всегда немножко с пренебрежением относился к армии. И вот я был приятно поражен тем, насколько они человечны, насколько они, ну, сами люди, ну, блин, я им по-хорошему завидую. Я жалею, что я в свое время не пошел в армию, наверное, действительно, вот, та армия украинская, которая рождается сейчас, это замечательно. Это профессионалы и это люди с большой буквы. Это вот те луч... ну, то лучшее, что я видел на Майдане. То есть, ну, как они оценивают, никак они не оценят. Они могут оценить тактически, стратегически. Чувствуется профессионал, чувствуется тогда, когда он не говорит лишнего. Вот они знают, что они могут сделать тактически, они знают, что любое нападение на блокпост это... это фраги в нашу пользу, короче говоря, они в них. Но они знают, что города не входить не будут, потому что они не хотят. Что страдало мирное население. То есть, ну, с другой стороны, если будет приказ, то ну, зачистить можно. Но другое дело, что. Короче говоря, чем оно закончится, мы не знаем. Лишь бы не было Приднестровья. Не Они понял. очень хорошо разделяют тех людей, которые с оружием и которых просто промытые мозги. То есть, мне вот сейчас командир взвода сказал замечательную фразу, что нам важно победить не просто перестрелять их, а важно, вот важнее будет, если даже пусть эти, которые с оружием, пусть эти бандиты убегут обратно в свою матушку Россию, черт с ними. Но вот если поменяется мировоззрение, если поменяются взгляды у тех людей, которые здесь мирное население, вот это будет настоящая победа.